Здравствуйте! Простой и удобный способ выставлять перфорированные уголки. Расскажу в сегодняшнем видео. Существует вот такой профиль соединительный для натяжных потолков. С помощью его будем выставлять уголок. Прикладываем уголок. Он у нас кривой изначально. Какой был в магазине, такой купили. Нанесли раствор. Берем профиль соединительный. Прикладываем. И прижимаем. Выставляется четко, ровно. Лишнее убираем. Пользуйтесь для натяжных потолков. С помощью его будем выставлять уголок. Прикладываем уголок. Он у нас кривой изначально. Какой был в магазине, такой купили. И прижимаем. Выставляется четко. Нанесли раствор. Берем профиль соединительный. Прикладываем. Здравствуйте! Простой и удобный способ выставлять перфорированные уголки. Расскажу в сегодняшнем видео. Существует вот такой профиль соединительный. Ровно. Лишнее